Ваши суставы болят, хрустят, щелкают или ноют. Это может быть сигналом того, что они теряют свою прочность и гибкость. Одна из основных причин таких проблем – это дефицит важных веществ, которые поддерживают здоровье суставов. Это коллаген, гиалуроновая кислота и хондроитин. Давайте разберемся, зачем они нужны и как они работают. Коллаген – это белок, который делает хрящи и связки прочными и эластичными. И когда коллагена становится меньше, хрящи истончаются и теряют способность амортизировать нагрузку. А это может привести к болям и воспалению. Например, если вы замечаете, что суставы болят при подъеме по лестнице или после физической активности, это может быть связано с недостатком коллагена. Гиалуроновая кислота действует как естественная смазка для суставов. Она помогает сохранить необходимое количество жидкости в суставной сумке, уменьшая трение между суставами и снижая болевые ощущения. Например, если вы чувствуете скрип или хруст в коленях при приседании, это может указывать на недостаток гиалуроновой кислоты. Хондроитин же способствует восстановлению хрящевой ткани и защищает ее от разрушения. При его дефиците те хрящи становятся более уязвимыми и быстрее изнашиваются. Например, если вы замечаете, что суставы ноют даже в состоянии покоя, это может быть связано с недостатком хондроитина. Если в организме не хватает этих веществ, суставы начинают болеть, воспаляться, а движения становятся скованными. Чтобы поддержать здоровье суставов, важно включить эти компоненты в свой рацион. Если вас интересует качественное и эффективное восстановление функций суставов, а также качественные продукты для восстановления суставов, пишите мне в личные сообщения.